Как много есть прекрасных городов, но мне всего дороже полуостров милый, и никаких не нужно больше слов. В нем черпаю я вдохновение и силу, как сладок воздух здесь овеянный тоской, минувших лет вреда воспоминаний, глядя на трепетно чарующий прибой, я вспомню радость встреч и горечь расставаний. И где еще найти себе приют? Лишь на песке, обласканном волнами, лишь на родной земле с любовью ждут ту песню моря под седыми облаками. На тени кипарисов бросив взгляд, не перелистывая том легенд и мифов, расскажет ветер то, как сотни лет назад бродили здесь сарматы, греки, скифы, воздвигла в сердце храм Таврида навсегда. Волнами любоваться вот отрада, и пусть шумят другие города, мне никакой другой земли не надо. Стояли печально поникшие ивы, как же вы были весною красивы! Ветер трепал ваши длинные косы, росли вы, не чувствуя страшной угрозы. Теперь вы лежите распиленные щепки и топчут ногами зеленые ветки. Им никогда уже не распуститься, воды у реки больше им не напиться. Снятся теперь ивам мертвые сны, срубили под корень с приходом весны. Я цветок, что растет в одинокой долине, орошенный слезами и силой ветров. Улыбаясь печально, я здесь и поныне нахожу для себя и проклятие, и кровь. Может, вытопчет скот стебелек мой зеленый, я поникну, но снова весну расцвету. Может, высохнут зною дневным опаленный, но разрушить не сможет никто красоту. Может, снова сорвут меня ради забавы, может, выбросят позже от дома вдали. Снова вырасту я, где колышутся травы, ибо силой питаюсь из лона земли. Месяц лунный споет мне ночную сонату, когда сплю я, сомкнувши свои лепестки, где остался лишь след чьей-то красной помады, когда губы прильнули ко мне от тоски. Я отрада для глаз, грусти я утешенье, я цветок, что растет в одинокой тиши. Я предмет обожания и вдохновенья для такой же печально прекрасной души. О шепоте моря мечтать беспрерывно, что сердце наполнит таинственным бризом. О том, что сидим мы на острове дивном, вдвоем наблюдая природы эскизы. Что душ единения сразу научит друг друга всегда понимать с полуслова. И ветер озвучит забытые песни, которые петь в тишине будет снова. Я останусь с тобой в полумраке, в сумраке, тайно окутавшем душу. Холод на улицах, зимняя слякоть. Льдом покрывают замерзшие лужи, льдом покрываются теплые струны. Странную песню они нам сыграли, светили на землю полночные луны. И сладкие ночи от них ускользали, с тобой в полумраке, в немом разговоре застыл. И капает медленно время, оно утекает в бескрайнее море, без возраста, пола, без расы и племени, с тобой в полумраке. Бездумно молчанье замру вместе с тенью, отброшенной нами. Волны прошепчут луны обещания, тайно исчезнут с иными мирами.